Добрый день, дорогие друзья, это мастерская метро Пражская. У нас сегодня детский садик. Вот такой электролюкс. Клиент жаловался, у него бак сломался. Вот такие надежда. И вот, к сожалению, крышка люка открылся, и вот так все сломался. Здесь требуется бак другой, хороший. И мы как раз это все сделаем. Вот так он сломался, даже вот это все по кускам. Вот такая. Обращайтесь, чиним ваша техника тоже.